Основная проблема Крыма на сегодняшний день, которая волнует Совет министров автономии, это организация отдыха на полуострове. Об этом заявил глава правительства Анатолий Могилев на совещании 27 июля в Судаке. Также он отметил, что набережные всех курортов Крыма должны быть комфортными для отдыхающих. При этом глава правительства заявил, что ключевыми требованиями к Крымским набережным является отсутствие незаконной торговли и обеспечение свободного доступа на общественные пляжи. По информации министра курортов и туризма Крыма Александра Лиева, в ходе проверок на сегодняшний день ликвидировано 25 шлагбаумов, которые ограничивали свободный доступ гостям и жителям полуострова на общественные пляжи. Таким образом, сейчас в Крыму 250 пляжей считаются бесплатными. Встречаются случаи, когда на бесплатном пляже, на какой-то день снимают табличку «Вход бесплатный», и на этот период там появляется какой-то предприниматель, и все-таки на этом бесплатном пляже собирают деньги. Такие случаи встречаются, по этому поводу мы уже обратились более 20 раз в прокуратуру, и прокуратура реагирует, мы это видим, и это ощущают эти более предприниматели. Еще одним фактором, мешающим гостям и жителям полуострова получать удовольствие от отдыха, по информации министра курортов и туризма автономии, является несанкционированная торговля. Министр курортов и туризма подчеркнул, что во всех курортных городах и поселках Крыма ситуация очень сложная. Сложность заключается как в нарушении эстетического вида полуострова, так и санитарно-эпидемиологического. Наихудшая ситуация из того, что мы сейчас видели, это если по большой Ялте смотреть, то это э Сложная была ситуация в Семизе, в Кризе, в Мисхоре, в Коктебеле, в Малореченском сельском совете, а именно в Рыбачьем, практически не видно моря, идя по набережной, можно видеть только лотки слева справа. Когда мы приехали с проверкой, то все эти пляжи, все эти точки закрывались, были уже заранее помещены, хотя плюс был тайным. То, что касается наихудшего региона. Это поселок Николаевка, где ситуация на сегодня, ну, скажем там, это какая-то автономия внутри Республики Крым. В ответ на это глава правительства автономии Анатолий Могилев сообщил, что набережные – это прежде всего места отдыха для людей. Поэтому задача власти всех уровней – сделать их благоустроенными и комфортными для крымчан и гостей полуострова. В качестве позитивного примера Анатолий Могилев привел набережную в Судаке, где местная власть и правоохранительные органы решили проблему несанкционированной торговли. Если на 100 метрах набережной 42 торговых точки находится, то это в принципе уже не набережная, а это такой, даже не рынок, а базар. Такой, в худшем понимании этого слова. Набережная – это место для отдыха людей. Она не должна быть присыщена торговыми точками. Присыщена. Там должен быть какой-то бар, ресторан, там кафе какое-то, место, где у нас есть мороженое, но там не должно быть полного канала, для вплоть до продажи шуб. В летний период времени нами и такое есть, увы. Также Анатолий Владимирович поблагодарил всех крымчан за активную гражданскую позицию, за то, что сами жители полуострова хотят сделать жизнь в автономии прекрасной, а места общего пользования людей, такие как пляжи, комфортными и благоустроенными.